Здравствуйте. Добрый вечер. А как вас зовут? Меня Сергей зовут, а вас? Меня зовут Юля. Привет. А вы на какие темы общаетесь? Обычно все к войне сводится. Я же из Украины. Ну, а кроме этого. Ну да, это, видимо, насущно сейчас вопрос. Это, се а се это вопрос? сейчас очень насущно. У нас сегодня в Украине большая трагедия произошла, поэтому это очень насущный вопрос. Все болезненно. Угу. Людей везде жалко. Поэтому. Людей везде жалко. А вы как считаете, Путин правильно сделал, что начал воспал? А, знаете так давайте мы тему политики оставим потому что а, у каждого есть своя правда и мы друг друга не переубедим. почему я считаю когда два культурных человека встречаются по разные стороны баррикад ведь знаете как говорят в споре рождается истина вы меня вы меня пытает, попытаетесь мне объяснить почему вы считаете что россия правильно делает а я вам могу попытаться объяснить почему Россия неправильно делает. Это Нет? Ну, хорошо, вот смотрите. это мы, может быть мы... очень здоровый диалог Это может быть, согласна. Но наши диалоги с вами э, ничему не приведут. А война, к сожалению, по нашему э, славному желанию, она не остановится. Поэтому я вообще не вижу смысла это обсуждать. Поэтому, если вы хотите поговорить на другую тему, давайте. Э, знаете, почему есть смысл? Потому что э, смотрите. Я не настаиваю, вы можете на этом на это смотреть по-другому, но инициатор этой войны есть Российская Федерация, и, скажем так, огонь горит, когда его подбрасывают туда поленья, а поленья туда подбрасывают граждане Российской Федерации, потому что если бы не было всеобщей поддержки вот того, что происходит, то, наверное, уже бы война прекратилась. Согласны со мной или нет? Ну, не совсем я с вами согласна. Не Ну, но, но, да. Не совсем я с вами согласна. Да, огонь просто так гореть не будет. Нужно поддерживать дровами. Угу. Вот. Но а, давайте мы остановимся на том, что мы эту тему затрагивать не будем. Здравствуйте. Да, добрый вечер. Да, да. О чем? Ну, ваша девушка или жена не хочет говорить жена. На, тему вой... на тему войны. А говорить, что Он это... Нахер о не говорить. Ну, а вы живете в Российской Федерации? Вы считаете, вас это не касается? Ну, так, Юль. А о чем вы уже успели обсудить? А, Практически что? ни о чем. Не, ни о чем. Я говорю о том, что... А, то то ну, поговор... о чем про... пока я как Да, то есть мы можем поговорить, но, к сожалению, это никак не повлияет на наших президентов. Мы до них не достучимся. Каких мы... президентов? Так президенты же не воюют. Президент не валют. Ну, Просто да. у нас есть президент, у то у них-то нету. Хватит уже, пожалуйста. Ну, хватит. У них он да. негативный. Какой? Я предлагаю за. Я предлагаю. Почему предлагаю вы так считаете? Эту... Потому Филиппи. что это признано. Кем? Кем? Угу. Все. Извините. Ну, здравствуйте. Давайте. А, моя жена вам представилась. М -м, вроде Юля ее зовут. А вроде неправда. Да, ну, значит, она меня обманула. Да все правильно сделала потому что. Ну ладно. Да, Юлия. Неважно. Так, чё Серьезно, хорош. А ну, тоже пошли покакать. Серьезно? Mm -hmm. О политике будем здесь разговаривать. Есть другие политики. виноват. Да, любые, абсолютно. Кроме этого. А почему? Кино искусство. Из... Да, да потому что каждый второй об этом говорит. Ну, так. Э... Все... От этого война не заканчивается. Все прик... Да нет войны. У нас в России нет войны. У вас в России нет войны? Нет. А почему российские граждане туда погибают, если нет войны? Что еще раз? Почему тогда погибают российские граждане, если нет войны? А почему нету. в 10 раз больше погибают украинские? Мы сейчас не говорим об украинцах. Мы говорим о россиянах. Потом... У вас же ж войны нет. У нас есть война. Ну, блин, нихера себе. Вы это прекратите ее, пожалуй, ну. Что, нет? Мы пытаемся ее прекратить. Да, Россия как? сопротивляется. Как вы, как вы прекращаете? Как вы пытаетесь себя. Мы ну, пытаемся, как? чтобы Россия ушла с нашей территории. С какой территории? С Власти. украинской, да. Да. Например, где она сейчас находится? Кто? На, ну, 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 российская российская армия. На, на украинской территории. Да, нету российской, российской армии на украинской территории. Нету. нету армии, нету. Да вы что? Нет. Да? Это... У вас даже президент, успокойтесь. Это, нет, это, Господи, это у вас шутка такая? У вас хват. Это не шутка, это правда? Посмотри в Гугле. Забей в Гугле. Что забей в Гугле? Что угодно. Ну, это ну, это, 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 это как-то, ну, ребячеством попахивать, что ли? Какое ребячество Я же тебя спрашиваю. Хорошо, у тебя есть президент? Есть Здесь, В Украине есть президент? Да, есть. Да, как его зовут? Как его зовут? Владимир Александрович Зеленский. Молодец, большой. Только он не легитимный президент, потому что его срок, а закончился, кто, кто все, кто его срок закончился. Кто так сказал? Кто так сказал? Его срок закончился. Кто так сказал, я тебя спрашиваю? Ваша политика, ваша украинская политика, так сказала. Не, го... Наша политика говорит, не что он абсолютно легитимный. Наша конституция говорит, что он абсолютно легитимный. А теперь заходи в Google, в Яндекс, ну это наш который, и посмотри, когда закончилась легитимная политика вашего господина Зеленского. Может быть, недавно? Нет. Ну что ты мне на это ответишь? Ты можешь посмотреть? Да, ты могу ответить. Посмотри. По статье 108 Конституции Украины. Как... Полномочия президента заканчиваются ровно тогда, когда вступает на пост новоизбранный президент. А это когда было это, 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 это устроено? Ну, что когда это было устроено? Конститу... Ну, наша, наша Конституция написана в 1996 году. Чего? В каком? В 1996 году. Принята Конституция. У в... вас там вроде еще не существовало, вроде, если не ошибаюсь, в, это, в этом году. Вам просто отдали, потому что типа нате. Точнее, не типа Натя, а вот, пожалуйста. Слушай, а можно я... задать тебе вопрос? Нет, нельзя. Почему ты только внешне выглядишь не А я тебе сказал, нельзя мне задавать вопрос. Какого херта ты мне задаешь вопрос? А я хочу. Почему ты только внешне это выглядишь то, глупо? Я... Ты посмотри, я ему говорю. Нельзя мне вопросы. А вопрос. кто ты такой, что ты так говоришь? Ты мне зна, ты мне, а кто ты такой, чтобы мне задавать вопросы? Давай так. Ну, мы ты же такой? с тобой здесь встретились человек... для чего? Для диалога? Нет, ты встретил мою, мою жену. Если если можно, верни лучше жену, она нет, лучше. Нельзя, лучше нельзя. собеседник, чем ты. Я даже с ней, наверное, не о политике могу поговорить. Да, нет, поговори со мной что? не о политике. А ты как кол ты со стороны понаблюдаешь? Еще раз, не о политике со мной поговори. Я тебе поддержу любую тему. А что ты, ты можешь глупый. поддержать, если ты глупый? Поддержать любую тему. Ну ты глупый. А в которой я см смыслю. А в какой теме ты смыслишь? Гораздо больше, чем твои. В твоей, какой например. теме давай. ты смыслишь? Кинематограф. Давай. Причем здесь кинематограф? Ты мне спросил, а в какой теме смысле? Говорю, кинематограф, пожалуйста. Какой, в какой последний голливудский фильм у вас в кинотеатрах показывали? Да любой. Любой. Какой? В любой. Да даже эти, как каскадер, не знаю, что-то сейчас еще. Любой. Я понял. А кинематографе мы с тобой поговорили. Еще предлагаю тему. Да, нет, не поговорили. Давай, еще, еще. Что еще? Ладно, хорошо. Хорошо, что, э, что в таком случае Украина сделала для общества в мире? Много чего. Например, хотя бы одно. Ну, два, давай, давай. Два, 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 ну, два. Что сделала Украина для мирового порядка? Да. Э, во-первых, по. Пока... Рот заткнул, рот заткнул. Не надо, не во-первых. Давай, давай, во-первых. Заткни давай, рот во и слушай меня. И слушай меня. Заткни рот и слушай. слушай не... Во-первых, показала не... всему миру, что такое расизм. А... Что такое что? такое что? Что такое расизм? Да. Показать... Так, я сейчас ввожу расизм. Давай. Смотри, я вожу рашизм. Может быть, нацизм? Нет. Угу. А, нет, смотрите, расизм Википедия или русизм это попытки трансляции а, -а, -а. а эту группу, которую никто вообще не считает как прочитал что такое расизм то есть украина показала всему это попытки украина показала всему миру что такое расизм во вторых она россию загнала под шхонку там где место так, а под какую шхонку? Потому про... что вам... А, слушай, ты что, потому блин, что... Ты сидел, что ли, под шхонку? Потому блин? что вам... Слушай, ты что, блин? Не, не буксуй. Блатной не бу... что не ты? Буксуй. Потому а... что вам авансом выдали кредит доверия, взяли вас в благородное общество J8, там J20, а сейчас, ну, с J8 вас поперли, поэтому обрезают с вами все экономические связи. Так что показали, и это же Украина этого добилась всего. Конечно. Да. но ну, не забудьте то, что сейчас будут выборы скоро в Америке. И что? Ну, товарищ Байден, который просто вообще не понимает, что делать, почему-то от того... Да, да вас них... ты же, что у вас нихуя нет. Ты же происходит? в этом, ты же в выборах Америки разбираешься так же, как в, кинем... в кинематографе. Да, да, да. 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 я в выборах разбираюсь прекрасно. В выборах Америки немножко поменьше. Я заметил. Смотри, дружище, я тебе кое-что скажу. 22-го года... Не называй меня 2012, дружище. А, слушай, слушай. Короче, слушай внимательно. 20, своих, -го ты своих, ты ты привык так И твоих твоих друзей. Ты друзей так привык называть. Что, ты меня... ты, так ты привык меня... так своих И друзей ты называть. Ты... Я тебя так называю. 22 го года. Да, хватит уже, господи. Ты уже проиграл в этом споре. Да? Ты идешь за российским кораблем. -го пошел. Года. Что произошло? Пошел. Ты просто шлюшь мне? Да, ты я тебя просто шлю. Просто шлю тебя. Знаешь, прочитай, что от 12-го Пошел. Мне, ну я не понимаю. Да. Ну отпусти ее. Да. Она сейчас от отец. Добрый пью. вечер. Добрый. Я из города Кривого Рока, вы откуда? Краснодарский край. О чем разговаривать? О чем? Ну не знаю. Ну у тебя есть тема для разговора. Тема для разговора? Ну да. Ты же мужчина да я Ты мужчина же вы любите своих детей а, да а вы и мы любим мы. своих детей а вот по нашим детям сегодня а ракета прилетела что я а, говорю по нашим детям сегодня ракета прилетела российская как вы и по нашим розам недавно по вашим по каким ну, по нашим детям по каким вашим детям но... нашим детям пролетела позавчера ракета. Да. да вы что? Нам о чем разговаривать можно? А у тебя дети есть парень? Есть, есть. Ну и че, твои дети пострадали? Нет. А кого будем в этом винить? Может, свое, блядь, президентов своих? Пусть они друг другу морды набьют, а не людей пострадали. простых. А вы кого вините а? в этом? Я? Когда? Президентов, которые могли бы сами себе морду набить. Вы, не Пути... Путе, вы Путина любит. обвиняете? Нет. Почему? И твоего президента, и нашего. Так... Пусть друг друга набьют, и мы разойдемся. Нет, так подождите. Они детей, Смотрите, и людей до 22 -го года ничего ж не происходило. А в 22 году ваш Путин напал на Украину. И после этого начались Ну страд... если да вы по Белгороду ракету первую убили. Когда? И людей изгнобили. Когда, когда? Из ДНР. Когда? Когда? Да что, да что ты вот, какой ты умный. Ну, как это, просто... когда? 2024? 23 год это был. Когда вы по Белгороду, по Брянску вы Не кричи так, не кричи. Этот. Э, дело в том, что а, в 22 году, кричу. когда Россия вторглась полномасштабно в Украину, тогда понятное дело, что уже ответка полетела. Но все это же происходило а в следствии вопрос, у тебя как? Нормально? Прости, пожалуйста, молодой человек, а можно Прощаем. вопросик у тебя? Нормально? Психический человек, но адекватный. Нет. А почему твой первый вопрос состоялся в том, что вы любите своих детей? А почему ты про свою страну не спросил? Потому что, ваш, Потому что ваш Путин подвергает опасности ваших детей. А наших нет? Ваших детей, я же еще раз говорю, он подвергает опасности. А наши дети не... Да? Так я еще раз говорю, это же вследствие того, что Путин войну развязал. А, вы... ну, то есть наши дети не погибают, вы... даже если война вы, обвиня... вы обвиняете да? в этом Путина или нет? Нет, ты считаешь, что война развязана? Не кричи ты, тем, так. Я тебя не... хорошо слышу. Не... Я тебя не кричи, не кричи, я тебя хорошо слышу. Да я не кричу, я у тебя спрашиваю, наши дети не погибают, ты думаешь? Я еще раз говорю, кого ты в этом видишь? Я никого в этом не виню, я тебе вопрос задаю. Да тебя до да тебя, доходит мозг. или ты в пьяном А наши угаре. дети не погибают? Так и они, же, они же, они же из-за действий Путина погибают. Мама, мама. Да. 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 Ну вот на ваши действия, блядь, из-за Зелецкого ваши дети. О, Видишь, ответа не на вопрос. Все? выговкалось. Я... Выгавкалась? Болт, я... Нет. Обычная российская семейка. Діточки, бухло, все как положено.